Мы тебя с ней поздравляем, Рома, с днем рождения, всяческих прозрений и не унывай. Ну что, Роман, с днем рождения. Желаю тебе много угара, побольше позитива, много водки, крутой настоящей водки, много хорошего музла, много хороших фоток. И не париться, что все неплохой. С днем рождения, Рома. Ромочка, я поздравляю тебя с днем рождения. Ты знаешь, что я тебя очень люблю. И ты помнишь, что я тебя всегда очень любила. Но, конечно, были моменты каких-то недомолвок, каких-то там распри... Ну, были, жестко разговаривали. Друга не понимали, потому что... Не знаю почему, ну как так происходило. Но ты всегда был для меня все равно очень близким человеком. И очень хорошо к тебе все время относилась, к тебе. И вот как-то вот... Я не умею говорить это поздравление. Это кошмар. Я сейчас опозорюсь. Но знай, что я тебя очень люблю как человека, как друга. Я тебя поздравляю с днем рождения. Всего тебе самого лучшего желаю. Там это, как говорит Винни-Пух, счастья, здоровья, успехов в личной жизни. И дай бог, чтобы все было хорошо. Без бога, наверное, да? По сатане. Ну, дай бог, это, 666, там как положено, все было хорошо. Поздравляю, Ромочка. Типа, ура, трикратный ура. Ой, ура, у-у-у. Вот, это как на концерте вчера, у-у-у. Вот, все, больше мне нечего ответить. Я просто... Собственно, Рома, я не знаю, с чем тебя можно поздравить, но в любом случае, я поздравляю с твоим днем рождения. Желаю тебе благ и... Я хуй, да, ты не знаешь, что сказать. Нет. Утро, кашка, ложка. С днем рождения. Кошка плавает с бизонами. И сырники в космос опускает. Выходи на улицу, дыши свежим воздухом. Домой приходи, мышь валяй. Радуйся, кошка. Улыбайся. С днем рождения, Рома! Дорогой Рома, вот и прошел еще один год. Наступает новый. И в наступающем году хочется пожелать тебе новых достижений. Побить все свои рекорды в употреблениях, а также в творчестве, расширять горизонты. За прошедший год удалось многого достичь, но еще многое впереди. Поэтому я поздравляю тебя с днем рождения, с Новым годом. Да, Рома, с днем рождения тебе, респект тебе огромный, ты охуенный чувак, очень круто тебя знать. Оставайся таким же, какой есть. Рома, я желаю тебе великого продвижения в том, что ты сейчас делаешь, и новых начал. Днище, например. Пора бы уже, по-моему, да? Давай, развивай музыку, развивай фотографию. И не поддавайся судьбе, ее течениям и так далее. Игруля, поздравляю тебя с днем рождения. Ты очень няшная, милая зая или кто там еще. И мы, как представители, адепты церкви убиенных рептилоидов, с удовольствием ждем твоего второго прихода. Как бы вот и все. Пис. В общем, Рома, поздравляю тебя с днем рождения. Оставайся всегда таким хорошим человеком. Играй больше дрона, чтобы треки были не меньше, чем по часу, как можно более упоротые. С днем рождения! С днем рождения!